О, да, тути. Здравствуйте. Не хотите получить чоколад? Не, я не хочу чоколад. Ладно, а зачем вы тогда ко мне пришли? О, я смотрю, вы при деньгах. Я даже не знаю, зачем я пришел. Может вас научить комбо? Не надо. Тогда давайте я вам покажу, как надо себя вести при ПВП. Ну окей. Первое. Никогда не юзай обидную эмоцию. Например, такую, как музыка. Если у тебя, конечно, она когда-то будет. Потому что тебя может поднять самый сильный игрок. Второе. При ПВП надо часто прожимать блок. Нажми сейчас на букву Ф. F? Да. И видишь, я тебя не могу пробить. Все, спасибо. Это то, что... Тем самым ты можешь сохранить себе больше жизни. Третье. При ПВП надо быть осторожным, потому что игрок может резко сделать рывок вправо или влево и оказаться сзади тебя. А как делать рывки? Третье. Никогда не лезь на игрока с ультой, потому что игроки с ультой бывают очень скилловыми. Четвертое. Не лезь на сильнейшего героя с ультой. Или же, как мы его называем, Сайтаму. Потому что он может юзать первый скилл на ульте, и тогда тебе пропишут Чапалах со скорости света. Аллахи Коуджи. Ладно, я пойду. Ну и все. В принципе, ты обучился. Спасибо. До свидания. Чего он там стоит? Magic. Аллахи Коуджи. Ай-яй! Время получать по попке. Ай, я не хочу какать! Да за что? Придется. Приятного аппетита! Я тебе сейчас демонстрирую, какими могут быть опасными игроки на ульте. Аллахи Коуджи. I see you. I see you. Асея. Ай, я не хочу целовать асфальт. Не стукает на колокольчик. Фига я косой. Бум-бум-бум. Фига я. Я вам похлопаю. Вы не... Что ты думаете, Дилан? Нельзя мне хлопать. Для меня это унижение. Лежать. О, а я смотрю, вы человек с корочкой. Что ты там сказал про чернокожих? Нет, человек с корочкой. Я сказал то, что вы человек Я с корочкой. очень накачанный. Я очень накачанный, перегорелый наггет. Только попробуй что-то еще вякнуть мне в дорогу. Найн, колокольчик. I see you. А я пойду за хлебом. Green Эй! light body. Найн, колокольчик. Dreamy like 40. Дольше ими фани. Я не хочу нюхать асфальт. Придется, мой малыш, придется. Да я уже сейчас третий раз умру. Только не при зрителях. Ай! Меня снайпнул. Лежать. А я все равно восстану. Мы же в Роблоксе. В Роблоксе нельзя умереть. В Роблоксе все живет. Серьезно, что ли? Реально. Так, подожди. Почему в Роблоксе нельзя умереть? Может, в Роблоксе, когда
умирает один человек, то есть, допустим, в Роблоксе умирает один игрок, вместо него появляется другой. Так, теории про Роблокс. Нет, просто мы магические шлюпи-пупики. И мы используем магию вне Хогвартса. Но она запрещена. Вот в чем подвох. Асея. Один вопрос. ФНАФ топ? Да. Тогда больше нет вопросов. Dreamy like Rudy. Дочи Унами. А!